Друзья, приветствую всех в своем гараже. Пришло время равнять мои заточные камни. Сегодня видео будет об этом. Я уже 3 камня выровнял. Вот смотрим, 150. Я буду показывать на примере одного камня, потому что принцип одинаковый. Это 220 или 240, не помню уже. Он как бы не с этого набора. Вот 320. Этот я не равнял. Смотрим. Миллиметр, да, седло где-то. Вот такая выработка. Так, 600 не равнял, 1000 равнял. Тут вот 1000 ровный. Значит, вот эти 3 камня 150, 220 и 320 я нормально выровнял, не завалил. А вот тут четко видно, вот эта сторона завалена. Гораздо хуже, если завалить один из концов. Это будет хуже. Итак, вот у меня есть набор порошков карбидокремния, самый грубый. F80, 180 микрон. Далее F150, 100 микрон. F320, 30 микрон, размер зерна. F600, 10 микрон. F800, 6-7 микрон. И 1200, 3 микрона. Значит, вот эти 3 порошка, самых мелких, я даже не использовал. Потому что вот эти мелкие порошки, они не для выравнивания. Они для доводки камней. В принципе, на вот этих 3 номиналах можно равнять. Значит, на порошке F80 я равнял камень 150. В принципе, доводить его не нужно. Этого достаточно. Выровняли и все. Взбодрили. Далее на 150 я равнял 220-320, вот эти камни. И на 320 1000 я равнял. Все. Сейчас буду 600 равнять на 320 порошке. Вот у меня есть стекло. Это каленое стекло. Я подписал его, чтобы не перепутать стороны, на какой стороне какой порошок. Значит, я удивился, насколько быстро происходит процесс. Я думал, будет дольше. Значит, 600, и вот можно на 320 порошочке. А может его попробовать, а может 600 еще на 150 попробовать. Насыпаем пару щепоток порошка. Порошок переливается, кристаллы. В принципе, тот же абразив, который используется в абразивных камнях, наждачке и так далее, просто в виде порошка. Капаю маслечко. Капаю масло на камень.
как можно чаще менять положение, чтобы не завалить никакую сторону. И движения должны быть не повторяющимися. Вот. Вот смотрите, как быстро. Это без монтажа, без всякого ускорения. Я, честно говоря, думал, будет дольше. Это именно на этих камнях. Другие камни потверже могут выравниваться дольше. Ну и как бы абразив грубый, да? Теперь на камне остался. На камне остались зерна вот этого грубого абразива 150-го. Да, его нужно удалить. Ну, либо вымыть маслом хорошо. А я сейчас еще возьму его, доведу на порошке 600-м. Вот. А на этом порошке, кстати, я сейчас возьму, выровняю тысячный, который я завалил. Порошок уже подробился. Он стал мельче своего номинала, поэтому он работает тоньше. Ну вот. Все отлично. Выровнял. Сейчас вот эти два камня доведу на 600-м порошке и будет good. Меняю стекло на 600-й. Так, сейчас померю заодно толщину стекла. 7 миллиметров. Стекло каленое. Стекло. Вот когда порошок уже такой мелкий, нужно использовать маску либо респиратор, потому что он уже такой как мука. И дышать абразивным порошком, конечно, никакой пользы нету, только вред. А тем более, если говорить уже о порошке 800 и 1200. Так, нужно сейчас хорошо промыть. Камни. Так, я сейчас несколько раз промою камни, прежде чем использовать, чтобы вымыть предыдущий абразив хорошо. Вот видно прямо, как он остался. Так, все, маску можно снимать, сейчас пыль лететь уже не будет.
Вот, кстати, мелкий порошок можно уже не использовать. Можно выровнять камни и все, и пользоваться ими. Можно камень довести на собственной суспензии. Просто капнуть масло и по стеклу повозюкать. И камень доведется своей собственной суспензией. Просто я купил набор. Вот, 6 номиналов. Когда еще не знал. Когда еще не знал, какие порошки нужны. Ну, в принципе, пригодится. Для доводки каких-то, может быть, буду выводить какие-то другие камни. Пригодятся порошки. Напоминаю, камни Касим, искусственные камни, оксид алюминия 14А марка. Вот. Другие камни там, например, какие-то натуральные, там может быть другая твердость и так далее, то есть их, возможно, придется выравнивать дольше, ну и доводить их надо будет тоже. Ровный камень. Камни масляные, поэтому я работаю с маслом. Водные камни можно выравнивать, добавляя воду, порошок. Все, ребята, комплект готов. Как бы логичный вопрос, когда же нужно выравнивать камни. Ну, поскольку у меня есть порошок уже, то я буду выравнивать перед каждой заточкой. Ну, либо после заточки, неважно. В перерывах между процессом заточки, чтобы поддерживать свои камни в идеальном состоянии, в ровном. Ну и плюс мы таким образом камни взбадриваем. Если камни забились, например, мы их чуть пару раз, несколько движений, и все, камни взбодрились, зерно открылось, камни будут работать лучше. Так, и еще бонус трек. Ну, с выравниванием все понятно. Искусственные абразивы, я считаю, нет смысла доводить. Что такое процесс доводки? Доводка — это добиться от абразива нужного номинала. Допустим, заставить абразив работать тоньше, чем он есть. Ну, с искусственными абразивами все понятно. Заставить камень работать тоньше не получится, потому что камень состоит из зерна определенного номинала. Мы его просто выровняли, взбодрили, зерна открылись, все, камень будет работать по своему номиналу, как бы, и все. Такое мое мнение. Что касается натуральных абразивов, допустим, вот у меня есть бразильский сланец. Материал не такой однородный, как искусственные абразивы, поэтому можно попробовать довести камень
до нужной абразивности. Я, допустим, самым мелким порошком сейчас 1200, 3 микрона. Поработаю. Я одну сторону оставлю, какая есть, родную. А одну сторону поработаю, допустим, на порошке 1200. Вот этот порошок совсем уж мелкий. Как-то был клиент из-за границы, то просил выслать порошков. Я отказался, потому что таможня очень бы удивилась, наверное, увидев пакет с порошочком вот таким непонятным. Поэтому лучше покупать по месту. Эти порошки продаются во многих местах. Ну, в интернете имею в виду. Не в каждом как бы физическом магазине можно найти. Но в интернете полно. Можно просто загуглить. Так, что-то там ездит, слышу. Опа. Я буду различать эти стороны, потому что у меня на одной стороне есть царапина. Вот это, на которой я сейчас работаю. Вторая сторона гладкая, чистая. А тут есть царапина, поэтому буду знать. Попробую. При следующей заточке попробую поработать одной стороной и другой. Будет ли какая-то разница. Ну вот этим камнем уже можно полировать в зеркало. После него уже можно даже пастой не проходиться. Ну вот видим, камни ровные. Что и требовалось доказать. Еще момент. Забыл. Фаску еще нужно обязательно снять. Чтобы не попортить режущую кромку, нужно обязательно снять фаску. Можно на том же порошке, можно каким-то, допустим, другим камнем пройтись. На этом буду заканчивать, ребят. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Кстати, алгоритмы YouTube учитывают комментарии больше, по-моему, 4-5 слов нужно. По-моему, даже 3 слова не учитываются. И лайки учитываются после просмотра видео. Поэтому ставим лайки, подписываемся на канал, комментируем. До новых встреч. Пока-пока. Те трое из вас, которые досмотрели до этого момента, досмотрели до конца видео, для вас бонус трек. Забрал я наконец-то свой сверлильный станок. Пока вот в таком виде. Сейчас буду снимать на него обзор. Но для вас покажу вот такой маленький анонс. Кстати, можете написать в комментарии, кто досмотрел до этого момента, настоящий друг канала. Пока-пока.